Как все знают, я с Тамарой Михайловной, с моей супругой и детьми в город Якутск приехали в 1981 году, и с тех пор мы проживаем и работаем в городе Якутск. Я приехал после 4 лет работы в Горно-Алтайском пединституте по окончанию аспирантуры педагогического института имени Герцена. Но до этого мы окончили с Тамарой Михайловной философский факультет Ленинградского государственного университета. Получили допуск или там рекомендацию в аспирантуру, и по целевому месту в Ленинградский педагогический институт имени Герцена на кафедру философии попали. Тамара Михайловна попала Борису Андреевичу Иронову, я попал Борису Дмитриевичу Парыгину, тогда очень известного специалиста по социальной психологии и выпускника Ленинградского государственного университета. Так вот, когда мы приехали, кафедра располагалась в ГУКе, главном учебном корпусе. И там даже был первое время ректорат был. Когда я договариваться насчет работы приезжал в 80-м году, там приемная ректора была на втором этаже. И я все это, а потом уже, когда мы приехали, университет уже переезжал в вновь отстроенный учебно-лабораторный корпус. 9-этажный, новячий, и кафедра получила место. Мы отработали один учебный год в главном корпусе, а потом уже в 1982 году переехали уже в учебно-лабораторный корпус. Подписные издания были. Это своеобразный ренессанс был. К этому времени уже приехали молодые специалисты, супруги Мамедовы, Елена Васильевна и Агамали Хуламович. Годом или полгодом позже Александр Васильевич Мельничук. Еще полгода Николай Николаевич Хлопков. Они моложе и меня, ребята там, гораздо моложе всех других членов. Мельничук и Мамедовы, выпускники Московского университета, философского факультета. Мельничук окончил в Ленинграде университет, аспирантуру закончил, и оттуда женился на Ольге Алексеевне Мельничук, она специалист по французской филологии, и они приехали сюда тоже молодой семьей, и работают замечательно. Тогда совершенно другая атмосфера сложилась, и они, естественно, вкус к философии. Мы в обществе знания заявили как-то абонемент. У него барьеров не было. Я всегда хвалю, не как он, ой, что скажет, что там подумает, а вдруг я помешаю, а вдруг меня не поймут. Нет, все, надо, и все, тут напролом. И такого же характера была покойная Тамара Михайловна. И они сошлись и начали готовить документы к открытию совета. Тамара Михайловна скрупулезный человек, дотошный человек, все это изучила, документы до запятой, и все поддержали в университете. Давайте, добрый путь. Тогда еще Николай Сергеевич Иванов был, заведовал, он был проректором по науке, и он дал зеленый свет. И 90... Нет, подождите, я уже запутался в этих датах. Так, 80... надо будет
уточнить, на 91 году ректором был Василий Андреев, по-моему, Василий Сергеевич, в 86 году. Или пришел уже Василий Васильевич Филиппов. Ну, во всяком случае, руководство университета горячо поддержало, все документы подписали, оформили и получили добро. Открыли кандидатский совет. И начали защиту. Первым защитились Александр Васильевич Мельничук и Василий Васильевич Винокуров. Вот. Поэтому, ну а потом начали защищаться Николай Николаевич Кожевников, Вера Сафроновна Данилова, вот, Кристофор Дмитриевич Уткин. Он тоже первый, потому что он защитил по докладной системе, которая уже отходила совершенно. Начали запрещать. Это редкое исключение. Опять надо сказать, благодаря Тамаре Михайловне, ее настойчивости, ее поддержке, ее знакомству чиновниками ВАКи, которые курировали философские советы, защитили. Да, диссертацию писать, конечно, сложнее, нежели большой доклад. Примерно 3 печатных листа, авторских листа доклад, это все-таки не 250-300 страниц докторской диссертации, которые требования совсем другие. И Кристофор Дмитриевич благодарил потом, всегда вспоминал, вот, благодаря Анатолию Георгиевичу, Тамаре Михайловне, ну и консультанту Борису Николаевичу Попову, защита состоялась. В этой степени, а не продолжение вот меня, то, что не смог делать дедушка, не смогли делать родители, должны дети продолжать. В этом отношении я довольный. Поэтому мне кажется, что жаль, что Тамара Михайловна не увидела своих внуков. В этом году 20 лет исполнилось, как ее нет, а внуки родились уже через год, как она ушла в иной мир. Просто она в современных условиях, конечно, не растерялась бы, она новаторский человек. Она неуемный человек. Наверное, и в айтишной такой ЭКТ нашла бы себя. И у него была очень сильная предпринимательская жилка, инновационная струя была. Наверное, если бы в здравии была, она бы организовала что-то такое учреждение, где-то что-то чем-то. Ну, может быть, повышение квалификации, может быть, там дополнительное образование. Он здесь, конечно, там находит общий язык. Поэтому очень жаль, что она прожила только 52 года. Вот. Только вот здоровье, как говорится, когда подкачало, конечно, очень жаль. Вот. Дети знают ее, что была бабушка, только по фотокарточкам. Это одно такое горестное там из прошлой жизни.